Sorun değil. Можешь легкий рентген сделать, спроси. Röntgen lazım mı acaba? Lегкий. Aslında lazım değil röntgen ama bu akciğerlerin durumuna Akciğer. bakmak için Durumuna. burayı çekeceğiz. Как? Ну, я говорю по-легкий. Уже 2-3 hafta вот так вот. Bu şekilde. Ну что, доктор? Rentgen hangi gösterir? Akciğerlerinde sıvı toplanmış. Onlar için antibiyotik yutturdum. İğnelerini yapacağım. Her gün kapsül yutturacağız. Ну, это я поняла, что антибиотик. Когда это что было? Hangi antibiyotik? Azitromisin. Yazacağım onu ben. Ben ceftriakson. Olma. Azitromisin. Azithromycin vereceğiz. Подкожная? Это Azile dahili yoksa deri altı? Yok. Ağızda. подкожная, да? Pnevmoniya da bunda. Pneumonia. Все. Все. Это рентген можно? Olur. Да. Ты пока стой здесь, чтобы она не ушла, я пойду сфоткаю. Доктор. Поехали в приют. Одела на нее вот такой свитерок. После уколов ей, видимо, стало маленько лучше. И она решила прогуляться по приюту. Этим самым раздражая других собак. Давай, иди к себе в будочку. Пописала, покакала, иди в будочку. Хватит хвостом мотать. Иди в будочку, давай, скорей. Иди в будку, хватит ходить. Так, эй! Давай, иди в будочку, иди. Ты же умная собачка. Вот молодец. Вот молодец, девочка. Ой, молодец. Давай, иди в свою будочку. Тихо! Ну-ка вы там. Так, лапонька. Лапонька. Давай. Лапка. Бородач. Ты посмотри, какие хулиганы, а? Тихо. А этого так и не назвали. С макаронной. Не он с макаронной. Он с этого. С тротуара. Нашла его на тротуаре маленьком. Ходил, бежал. Не знаю куда. С макаронной фабрики этот Макар. Где наш Макар? Вот он, Макар. Где Макар? Макар. А, вот он там хвостом виляет. Сейчас его ночью не видно. Вот его морда макаровская. Это греевская. Это Клёпушкина мордочка. Ай, какая ты белая. Белая. Все, тихо. Вот Макарушка. Лохматуля. Белочка моя. Белое солнышко. Так, дети, назад. Назад, дети. Стоит, кушает. Ну, кушай. Все у нас. Это наш Энджел. Это наша шоколадка. Это бородач. Это пузик. А ту вот эту рыжую так и не назвали, как. Где я в ваших краях ее нашла. Туда ехала, она там была. Потом, когда второй заход поехала, опять она там же, на дороге. Вот где ты ходишь по дороге? Ну, а там по дороге, на дороге, не знаю, кто-то выбросил, что ли. Ну, я ее подобрала. Она сразу легла на пузико, на спинку.
И я ее взяла. Все, ладненько. Лена, там один коврик маленький есть. Можно я его так постелю? Ты мне уже говорила, я забыла. Днем надо говорить. Пойдем посмотрим, что за коврик. Там Закрывай. дулы этих щелей. Вот здесь ковер был. Где он? Там. Ты его постелила? Ты его постелила? Постелила за кровать. Куда ты его постелила? За кровать. Там же бетон. А еще ты где хочешь постелить? Закрывай, закрывай, сейчас собаки придут. Идет сюда. Вот сюда, да, вот так. А, туда? Вот Вот сюда так. хочешь постелить? Да, ты? тут не дуло. Это бетон, да все. А где кошки? Вот. А где другой котенок? Второй. Он спит вон там. Где? Он со мной спит вон. А, вот он. Да. Ой, его и не видно. Сейчас, когда я буду спать, это тоже придет. Да. Они со мной спят. Переходи туда, да, в ту комнату переходи. Да. Там теплее, конечно. Что, здесь же дыры везде, а здесь дыр нету, здесь тепло. Здесь все надо кастрюлю, мастрюлю под стол положить. Здесь себе место освободи. Вот. Давай хоть завтра этим займемся. Вот эти кастрюли. И в эту кастрюлю положи. Половники сверху. Все задвинь туда. Печку задвинь туда. Здесь вот полки пустые. Вот это надо убрать. Этот, мой этот. Вот сюда, здесь протри все. Вытри здесь пыль. И здесь какие есть, туда положи эти мелкие. Вот эти вот положи на нижнюю полку. Коврик так постелю и кровать. Коврик постели и сюда кровать. И все. Здесь теплее, чем там. Здесь нету дыр, щелей нету. Там вот эти есть, которые вот. Я знаю, а здесь щели. И все, прикрывай дверь. Прикрывай дверь вот так вот, чтобы кошки не лезли. Один. Этого нету, что ли, серого? Ну, он здесь Серого только что нету. был. Вот Один. он. Нет, это зайка. Какого серого? Зайка. Может, Серый, на улице серый. остался? Серого нету. Этот в коробке с ними. А Васька приходит? Васька, да, он сегодня Я эту его не гонял. видела сегодня. Я Бельчонка видела и эту Матильду видела. Не, Васька сколько Был? проходила. Ты оставишь, да, кушать им Да, туда? ставлю им кушать. Песочек чистый поменяла им. Они молодцы, вот эти котята. Вот эти? Да, сразу идут на песочек. Вот он они. хочет на песочек идти, наверное. Ну все, завтра кастрюли сдвинь, все положи под стол. Мой агрегат, который я распыляю, да, этот дезинфекцию делаю. Вот. Его тоже положи под стол, только мне смотри, здесь ничего не сломай, вот эту вот штуку. Потом вот это ведро, вот этот ящик, все можно под стол положить туда. Что поместится под стол, что не поместится, вот на эти полки. Завтра эти полки прибери и все уложим, хорошо? Здесь тоже можно, вот здесь вот мыши погрызли. Вот здесь полки свободны, здесь тоже прибери. Слышишь? Здесь уже все запылилось. Этот гематоген надо собакам завтра раздать. Всем собачкам. Да, они любят гематоген сладкий. Все, окна тоже все здесь. Завтра почисти и перебирайся сюда. Давай, давай, Котя, давай, Котя. Котя. Буза какая. Сейчас Они какают, да? Да. Писают, какают, нормально все? Конечно, они ходят, молодцы котята, они ходят туда. А эти выросли. Я их почему? Один день я их выгнала, ночью не пустила. Они под столом насрали туда. Хулиганье. Большие. А эти, посмотри, сами ходят в туалет да, туда. Умнички. Хорошо, ладненько. Посмотри, а серый, может быть, здесь где-то бегает? Может, они его напугали, он где-то в доски пошел? Да, он, наверное, туда пошел, серый. Или, может, здесь сидит? Ты говоришь, они здесь вот, здесь тоже любят сидеть, они, да? Да, они там сидят. Я им там положила, тряпочку. Днем здесь сидят.
Такая вот у них здесь этот. Там вот будка, говорю, доски есть. Я им сделаю домик. Где? Вот доски есть. Для кого домик сделал? Для Для собак? кошек. А им зачем там домик? Не, сюда положу, да на этот. На будку. А, чтобы днем здесь Да. сидели? Не, а вечером ты их туда Ну, пускай. там только серого нету. Наверное, доска там. Как дела? Как дела, Каштан? Стафик. Стафик. Стафик хороший мальчик. О, Стафик смотри, хороший. он какой умный пес это. Кто? Став? Да. Я постелила туда ему. Он туда идет спит, да? Днем он таскает одеяло, сюда кладет, а вечером Туда сейчас заносит, утащил да? туда. Баксом дружишь, да? А, да. Да, с ним. Там ты чистишь у него? Конечно, захожу. Пускает он тебя? Да. Он не кусается. Не, он не кусается, он рычит. Нет. Он возникает. Куда вы идете? Хороший мой мальчик. Ну не заходи, а то еще кусанет ничего. Не разберет и кусанет. Не заходи сейчас. Нет, он не кусает меня. Вот он стоит. А, гладишь ты его? А? Гладишь, да? Да, вот. Он любит, когда его гладят. Просто он не любит, когда со шваброй заходишь. Нет, я захожу к нему. С веником захожу. Не возникает? Нет. Не рычит, не ворчит. Хорошо. А вы что здесь стоите, как эти Я днем сюда загоняю. маленькие етымы? Да, днем туда, чтобы они здесь под ногами не мешались. Скоро в вольер. Завтра я приведу мастера. Сколько этих? Сделаем эти 11 решетки. или 12 собак. Всех загоним туда в вольер. Всех пойдете в вольер сидеть. Этого тоже. Вот, Ваши этот. Зорика. Зорика тоже, конечно. Он с ними уже подружился. Зорик, да, он пытается с ним сыграться. Он уже со всеми Он и ходит, и со мной играется, и со мной играется. Да, он стоит. Ой, он со всеми хочет играться. Зорик со всеми хочет играться. Дети на него прыгают. Ну а что вы на меня прыгаете? Бляха-муха, укусил. Подлец Рики, ты сволочь. Рики свалил от меня. Ее не любит. Ее... На него рычали. Ну ничего, подружится. Рики, кусачий, уйди. Ты и так мне все уже брюки изорвал. Уйди, кыш. Рики, кыш, хулиган. Вот наши решеточки ждут своего часа. Ой, хочет играться. Зорик хочет играться. Зорик, видите, как играется. Зорик с детишками играется. А как пытался сделать Зорик? Тьфу-тьфу-тьфу. Какой он худой был. Ты его видела, да, когда он пришел? В первое время. А сейчас какая запень у него. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. Запень. Посмотрите, какая запень у него стала. Все выросли. Рики, задира! Рики, ты задира какая! Рики! Вот это задира стал. Рики, ты задира ужасная. Не трогай бородача. Он хулиган. Дай лапу. Рики хулиган. Я его научила лапу. Дай лапу. Молодец. Дай лапу. Дай лапу. Дай лапу. Дай лапу. А этот, ой. Это дай его лечил всегда? Да, глазами? облизывал его глазки. Это шоколадка облизывала глазки у Зорика. Не кусайся, не кусайся. Смотри на нее. Это не мальчик. Рики хулиган. Мне Я его уже лечила все штаны глаза. изорвал он из Рики. Ой, а этот прыгает, это ж негодявка прыгает. Это лазит туда вон, на забор. Кто? Малыш? Вот его тоже надо как-то этот назвать. Ты куда залез? Ой, хулиганье маленький.
так Зорик играется с малышнятиной. Видите, как он играется? Кто бы мог подумать, что Зорик когда-нибудь начнет играть. Никто не верит в его вот это чудесное исцеление. Говорит, это вообще чудо просто произошло. Ну, для меня это не чудо, но мне это приятно, что он исцелился. Это 3-я собака, которую я излечила от вот такой саркомы. Мне надо здесь открыть центр по излечению онкологической саркомы. Конкретно что-то и Груша, Степашка. Груша и Степашка, да. Что-то такие они вот ходят, облезные. Вялые? Облезают они которые. А, нет, этого я укол же сделала. Надо скоро уже еще следующий укол делать. Нельзя. Ты посмотри. Нельзя. Откуда вы взяли эту кость? Ты им раздала, что ли? Я этой кости привезла, чтобы завтра или послезавтра на мясном бульоне им кашу сварить. Ты уже раздала, Да, что ли, там мало кости? было, 5-6 штук. Ну, 5-6 штук я взяла, чтобы навар был. Ты все раздала, в смысле, да? Зря ты это сделала. Надо было мне сказать. Это тоже уже не спит мамка. Малыш не спит. Здесь Здесь хочет спать. А второй малыш где? там спит. Он с мамой. Ты там хорошую будочку им сделала. Что это? Чего они не спят там? Так, хватит гавкать. И она тоже вот не заходит в будку и все. Вон, стоит. Мандевна. Ей уколы сделали, ей полегче стало. Теперь вот она из будки выходит. Из будки выходит, говорит, в будку не заходит. Тихо! Тихо, все. Сейчас она зайдет в будку. Заходи в будку. Заходи в будку. Иди ее толкни в будку, чтобы она села там. Тихо. Когда ее не видно, они молчат. Иди в будочку, иди в будочку свою скорей. Покушала, покакала, пописала, а теперь в будочку иди, давай. Давай. За жопу ее, за жопу, ага. Толкай, вот так. Пускай там сидит, нехер ей ходить. Так, тихо. Все, сидит там. Да. Ты так и норовишь меня за штаны схватить, да? Так и норовит. Бандюга. Вот бандюги. Все, ладно, мне надо смываться, а то иначе они меня сейчас здесь раздерут. Зорик. Зорик, не знаю, где посмотреть. Зорик, малыш. Лопоухий какой. Гремлин. Ай да. Рики, ты хулиган. Ты маленький хулиган. Ты маленький хулиган. И Зорик пришел. Хочет, чтобы его потрепали за ушки. За ушки. Хочет, да. Мои сладкие. Вы сладкие лопушата. Сладкие лопушата все. Ладно, пойду, у меня дела есть еще. Заниматься делами надо. Сидите здесь, шмагодявки. Это тоже вот рыжий бандит. Вот мякушку положили, корм положили. У него тоже корм, водичка. Все ладненько. Добрый вечер, дорогие друзья. Как вы видели, я сегодня отвезла вот это вот, помните, с дороги таксишник, да? Когда там заглох, и рядом с ним лежала собака. И я когда вышла, он думал, что я буду помогать ему, но я заметила собаку и пошла к нему, и он остался недоволен. Ну, это для тех, кто не знает, да, откуда эта собака пришла. Вот.
И вот сегодня она вот кашляет, делает уколы. Я ему делала уколы, не помогает нифига. Сегодня, в общем, отвезла ее к доктору. Вот. По дороге мы заехали в одно место. Мне дали номер телефона одного магазина, так скажем. И там я купила, знаете что? Я купила паспорта. Вот, я купила 20 штук. Это наши местные паспорта, государственные. Вот. Вот здесь 20 паспортов. Еще паспорта едут. Правда, я не помню, сколько штук должно ехать. В общем, хочу сказать, друзья, больше паспортов посылать не надо. Здесь есть паспорта по очень дешевой цене. Но по сравнению с тем, что я покупала, я брала и за 15 манат, я брала и за 20 манат паспорта. Это я взяла, знаете, за сколько? За 5 манат. В 3-4 раза дешевле, чем я брала в других местах. В общем, мне показали место, где можно купить вот такие вот классные паспорта на 3 языках. На русский, английский и азербайджанский. Вот, так что я хотела изготовить паспорта. Но мне там, помните, я вам говорила, сказали сначала 8 манат, потом скинули за 7 манат, а я купила за 5 манат. Так что, кто хочет помочь паспортами, пожалуйста, присылайте деньги, я буду покупать, потому что 20 это мало, но я взяла пока, у меня не так много было денег с собой, потому что помимо паспортов мы потом заехали в другой магазин, и мне врач выписал Пембекс. Вот я взяла Пембекс, это антибиотик. Вот, врач выписал для собачки Пембекс. Вот, и у меня закончился катазал. Я купила катазал, вот такую большую упаковку. Вот, но он, правда, очень дорогой. Он дорогой, он стоит 15 евро. Ну, на наши деньги почти 30 манат. Вот. И это, но я-то Пембекс взяла маленькую упаковку, маленькая, дорогая, чуть дороже, а это я взяла за 12 манат, это 6 евро. То есть у меня с собой было, то, что вот вы мне присылали деньги, да, и у меня с собой были деньги не очень много, поэтому вот то, что я собрала, я, естественно, я могла бы побольше взять этих паспортов, просто я пока боюсь, да, я это взяла из кормовых денег, и если бы я на все деньги взяла, потом у нас, на еду, вы сами знаете, да, мне еду надо покупать. Вот, у меня на 2 дня есть еда, то есть на вчера, на сегодня есть еда, завтра мне надо покупать еду, поэтому я бы так взяла бы, наверное, штук 100, наверное, взяла бы, пусть будет. Все равно 70 это на нас, на наших собачек. Вот, там кое-какие у меня есть паспорта на кое-каких собак, да, но на наших приютских паспортов нет. Но я хочу их сделать. И плюс у нас штук 20, хотя пусть в запасе будут паспорта. Это на тот случай, если я встречу или прикормлю какое-то бездомное животное уличное, вот, чтобы у нас были паспорта готовые, то есть свободные, да, чистые паспорта, чтобы я могла уже там и какие я буду проделать над ним процедуры, чтобы там я записывала. Вот так вот, дорогие друзья, я вот потратила деньги на благое дело, на собачек. Я очень рада, что я нашла это место. Мне сказали, добрые люди подсказали, сказали, где можно купить эти паспорта. И я туда поехала, и я их купила. Вот. И по дороге потом, правда, там не совсем по дороге, но я заехала, думала, все равно я уже в городе, я заеду. Еще одна есть аптека. Вот. Заехала там, взяла вот эти вот катазал и Пембекс, которые мне необходимы.
как раз у меня закончился, там у меня осталось совсем на донышке, там практически, наверное, полграмма осталось или грамм. Вот такие вот новости. Завтра я позову мастера, чтобы начали делать вольер. Все, спасибо вам за внимание. Всех люблю, целую. Всем пока.